В этом году костер дружбы прошел на гостеприимной Арской земле, в Новокинерском лицее, учителя и учащиеся которого с радостью встретили гостей из Парангинского района Марий Эл. Линейка началась с приветственной речи заместителя руководителя исполкома по социальным вопросам Арского муниципального района РТ Надии Равильевны Мифтахудиновой. Здравствуйте, дорогие ребята, дорогие ветераны пионерского движения, дорогие гости, дорогие соотечественники. Разрешите приветствовать вас на Арской земле и выразить слова признательности за то, что вы откликнулись на наше предложение и посетили Арский край, издревле славный край предков, с достойной историей, край хлеборобов. Эта встреча посвящена дружбе народов двух республик. 19 лет назад Парангинский район Республики Марий Эл и Арский район Татарстана подписали договор, по которому заключили мир и дружбу, поделилась Надия Равильевна. На праздник был приглашен ветеран детского движения Альфия Бадрудинова, которая поделилась своими воспоминаниями о тяжелых годах войны. Несмотря ни на какие трудности, ей удалось сохранить и приумножить традиции и законы пионерского движения. Линейка плавно перешла в праздничный концерт, ярким моментом которого стали татарские и марийские национальные песни и танцы в исполнении детей, участников праздника. Я думаю, что это мероприятие, если уж проводится 19-й раз, то как бы ни крутилось, ни крути, все равно это смысл имеется, потому что дети встречаются друг с другом, узнают много полезного друг у друга. Тут встречаются две разные культуры, культура марийского народа, культура татарского народа. Дети принимают друг у друга, получают новое удовольствие, знакомство. У них укрепляется дружба между нашими районами, Парангинским районом Республики Марий Эл и Арским районом Республики Татарстан. Праздничный концерт двух республик сменился сюжетно-ролевой игрой «Экстрим», которую организовал клуб «Молодежь 21 века». Ребята сначала прошли теоретический тур, где были мастер-классы, направленные на укрепление знаний о здоровом образе жизни, умении оказывать первую медицинскую помощь и выживать в трудных экстремальных ситуациях, а затем практический, на которого им пришлось проявить мастерство в знании медицины, в умении танцевать, петь пионерские песни, ориентироваться на местности. Следующую станцию провела председатель общественного движения «Татарстан новый век» Алсу Абдрахмановна Тарханова. Еще будучи президентом, Ментимир Шарипович Шаймиев предложил территорию Республики Татарстан как экспериментальную площадку по продвижению принципов Хартии Земли. Мы призываем, в соответствии с этими принципами, мы призываем людей к идеям добра, справедливости, ненасилия, согласия, чтобы уважали, изучали историю свою, уважали, изучали историю дружественных народов, чтобы жили в мире и согласии. Ближе к вечеру все направились к озеру, находящемуся на окраине деревни. Гости с удовольствием общались с детьми Арского района.
и наряду с ними участвовали в татарских национальных играх, которые провели педагоги Новокинерского дома детского творчества. А плов, приготовленный в честь праздника, убедил всех отдыхающих в том, что на природе еда бывает еще вкуснее, чем дома. Участникам костра дружбы явно не пришлось скучать. Очень рада, что сюда приехали, потому что мы тут нашли новых друзей, и мы прошли много испытаний. Здесь интересно. Мне тут нравится, потому что тут можно найти друзей и общаться. Танцевальный флешмоб, проведенный членами Республиканского общественного движения «Татарстан. Новый век» клуба «Молодежь 21 века». Песни под гитару, игры и горячий чай еще сильнее всех сплотили. Расходиться никто не торопился. И, наконец, настал долгожданный момент. Разожгли костер дружбы, олицетворяющий мир и согласие между двумя соседними республиками. Несмотря на то, что Советский Союз распался больше 20 лет тому назад, в нашей стране всегда помнят и чтят традиции своего народа, яркой страницей в которой всегда была и будет деятельность пионерий. И сегодня, 19-й год подряд, проходит встреча двух соседних республик – Татарстана и Мари Эл. Костер дружбы угасает, но дружба между двумя народами не угаснет никогда.